небольшие демонтажные работы, так как сантехники поставили водорозетки в уровень с этой стеной, а у нас добавился слой штукатурки. И, естественно, мы это все чуть демонтировали, и сейчас специальные приспособы будем ставить после того, как заштукатурим, будем ставить их идеально вровень со стеной, чтобы в будущем, когда прикручиваете эксцентрики для смесителя, они стали нормально, а не криво-косо, как это бывает у некачественных, то мастеров, который идет некачественную работу.